临时政府副主席兼财政部长、经济部长，吉尔吉斯共和国总理的杰米尔·萨利耶夫先生。有请萨利耶夫先生。Уважаемый вице-министр, уважаемый вице-губернатор, дорогие коллеги, друзья, для меня большая честь выступить сегодня на столь значимой международной площадке в древнем городе Сияние, который исторически был началом Великого Шелкового пути. Именно отсюда когда-то начинался более обмен товарами, идеями и культурой, связывающий Восток и Запад. Сегодня в рамках Евразийского экономического форума мы вновь собрались здесь, чтобы придать новый импульс этой великой традиции. Уже через современный проект «Один пояс, один путь». Право, как основа взаимосвязанности, совместные проекты в рамках инициативы «Один пояс, один путь» требуют масштабных инвестиций и активного участия бизнеса. Но устойчивое развитие невозможно без прочного правового фундамента. Для предпринимателей и инвесторов важны прозрачные и предсказуемые правила, эффективные механизмы разрешения споров, взаимное признание юридических документов, защита прав собственности и инвестиций. Право является той самой инфраструктурой доверия, без которой ни один мост, ни одна железная дорога не смогут работать в полную силу. Кыргызская республика – активный участник инициативы «Один пояс, один путь». Через нашу страну проходят ключевые транспортные коридоры, связывающие Китай, Центральную Азию и Европу. И в данное время строится железная дорога, связывающая Китай, Узбекистан, Кыргызстан, Узбекистан, дальше Персидский залив и Европа. Это будет самая короткая дорога. Мы придаем большое значение созданию благоприятной бизнес-среды, реформируем законодательство, внедряем цифровую госуслуги, усиливаем правовую защиту капитала, открываем страну для иностранных инвестиций. Но в условиях глобальной взаимосвязанности одних национальных усилий недостаточно. Необходимы согласованные шаги на евразийском пространстве. Перспективы правового сотрудничества – это важный момент. Позвольте обозначить 3 ключевые направления. Первое – трансграничный арбитраж и медиация. Мы предлагаем расширить взаимодействие арбитражных центров стран Евразии и создать совместные площадки для разрешения коммерческих споров. Это позволит бизнесу решать конфликты быстро и эффективно. Второе – унификация правовых норм. Различия в законодательстве стран создают барьеры для бизнеса. Мы видим необходимость постепенной гармонизации ключевых норм в сфере контрактов, налогообложения, защиты инвестиций. Третье – подготовка кадров и обмен опытом. Мы считаем важным создание программ обмена для молодых юристов, совместные исследовательские проекты университетов и развитие компетенций в международном экономическом праве. Это позволит сформировать общий профессиональный язык
правового сообщества Евразии. Кыргызская республика и Торгово-промышленная палата Кыргызской республики готовы внести практический вклад в создание евразийской сети поддержки бизнеса и правовых услуг, которые позволят предпринимателям получать консультации по законодательству разных стран в одном окне. Учреждение совместного центра по правовому сопровождению проектов «Один пояс, один путь» в Центральной Азии. Третье. Организация ежегодного Евразийского форума юристов и бизнес-омбудсменов как платформ для обмена опытом и выработки единых стандартов деловой практики. Уважаемые коллеги, инициатива «Один пояс, один путь» открывает перед нами колоссальные возможности. Но чтобы эти возможности превратились в реальный экономический рост и процветание, необходимо построить прочный правовой фундамент. Мы убеждены, только через доверие, только через гармонизацию норм, только через совместные правовые институты мы сможем построить настоящий правовой шелковый путь. Путь справедливости, устойчивого развития и взаимной выгоды. В заключение хотел бы сказать, что инициатива председателя Госсовета Си Цзиньпина «Пояс и путь» – это на сегодняшний день самый значимый мировой проект. Потому что Китай сегодня мировой лидер. Китай – это великая страна. Китай – это великая история. Китай – это великий народ. Инициатива «Пояс и путь» открывает новые возможности. Они будут открывать не только торговлю, это инвестиции, это образование, это искусственный интеллект, это научные исследования, это гуманитарное, это культура, образование. Как говорил председатель Си Цзиньпин, здесь вот 2 года тому назад, когда создавался Союз Китай-Центральная Азия, что Китай никогда не будет закрываться. Китай будет открыт. Китай никогда не пойдет пушками, танками, ракетами. Китай пойдет инвестициями, инфраструктурой, наукой, культурой, образованием. И на этой ноте я хочу всех вас поблагодарить от имени Торгово-промышленной палаты Кыргызской республики сегодняшним форумом и пожелать вам успехов. И надеюсь, что мы не раз еще будем встречаться на таких форумах. Благодарю за внимание.